Вот 3 хвостика из 4. Марта не любит на кровати. Давайте привет и салюты всем передавайте. Баняш, давай мудрый привет и мудрый салют передавай. Милочка, ты тоже передавай всем человекам привет и салюты. Давайте. Люби человек и будь счастлив человек. Давайте. Вот и Марта красавица. Мартусь. Тюрин-дюрин. Побежала, все, деловая кошечка, да? Деловая кошечка. Привет и салюты всем передай. Привет и салюты свои, мартовские. Да! Мяу!